Главное, новую баночку не перепутать. Продолжить катить. Зиму слышать и слушать. Услышать скорое снежное наказание, а в нем прочитать послание. Сахар, соль, лед. Вьюга, черный чай, липовый мед. И готовиться. И готовиться по всем фронтам, всем измерениям. Готовиться к январю. Скоро снег сменит лед, и народ по-новому заживет. Со снегом мир по-новому заживет. Спасибо.